Длинная идет. Она отколется скоро нафиг. Ну, типа. Вот такой видок. С водой. Причем уровень-то воды в океане-то гораздо ниже, чем уровень находится. Не знаю, как работает, не помню, как работает сообщающиеся сосуды. Ну, прям вот вид отсюда прям шикарный. Это типа... Теперь передаю привет тем, кто боится высоты. Ну вот да, мы гуляем здесь, запрыгали. Стою и вот его снимаю. Лишь бы телефон не выронить, черт возьми. Довольно высоко. По камням мы сюда прыгали, как горные козлы. А что делать-то? Ветер дует, как солнце греет. Хорошо. Шорты еще мешают. Вот эти трещины, конечно, мне. Тут еще поры всякие есть, а в порах бегают крабы. Прямо у меня перед лицом один пробежал. Такой нормальный красный краб. Сейчас до другого берега дойдем. Что у нас? Тут что-то ровненько. Здесь кто-то из камней складывал до нас. Какие-то здесь есть. Были разумные существа уже до нас. Ну, в смысле, не говорю, что мы прям супер разумные. Ну, вы поняли. Далеко идти. Че? Ветер херачит, вообще больше не слышно нифига. Вот это интересно, что. Вот это. Блин, выглядит круто. Забраться туда. Нафиг. Здесь. О, смотрите, что. Рыболовы ловят рыбу. Сейчас. Вон они копошатся там. Нормально. Заработок попер у них. Рыбка здесь плавает. И, кстати, самое забавное, что если сейчас мы не успеем отсюда убежать до прилива, то мы здесь останемся просто голодать. Потому что как раз этот перешеек между этой горой и берегом, он весь влажный там вода. И я к тому, что если когда начнется прилив, а он уже скоро начнется, то эту часть затопит. И мы будем здесь жить, куковать. Или есть друг друга, не знаю. Чего я первый? Ну прикольно, мне нравится. Ладно, сейчас будет все